Первый день болезни. Было 37,7, я выпил парацетамол, но температура не могла спать, я лег спать. Мерю температуру. До 100 градусник, я просто был в афиге. Посмотрите, какая у меня была температура. У меня была 38,0. Офигеть! Ребята, я буду пить чай. 37,7 у меня температура. Я заболел после того, когда нас на краски поливали холодной водой из шланга. Это вообще жесть какая-то. Спустя час я решил померить температуру. Мне 36. «3,76, но температура будет повышаться вновь. Это вам гарантирую». Мне сейчас очень хреново. Сейчас время 8 утра. Кстати, уже можно... Мне 38. Мне 37,3. Короче, это какая-то жизнь. Вот есть. Хорошо. Короче, жизнь. Мне 37,5. 37,5. Опять начала подниматься температура. Короче, жесть. И тут я просто моментально уснул. Температура, конечно, невыносимая, я уснул. Короче, это какая-то жесть. Три 37. Температура начала подниматься. И тут я бахнул парацетамол. Господи, опять температура повышается. На следующий день мы поехали в больницу. Меня госпитализировали. Жесть. Вот мои первые процедуры. Кстати, я заболел бронхитом, оказывается. Жесть. Мне поставили капельницу. 37,4. Опять. Ночью я чуть не захлебнулся. У меня такой сильнейший кашель. Я только записал то, что я успел. Я ночью практически не спал. Я весь захлебывался.
Возвращаемся домой. Меряю температуру, у меня 37,4. Поднимается температура опять. Как же я заколебалась. Выпил воды, я буду скоро делать чай. Хочется, чтобы скорее температура спала. Короче, жесть. Сделал чай, начал пить, все же, наверное, болели, и все 100% знают, как проходит обычный день болезни. Просто пьешь чай и попытаешься что-то посмотреть. Вот такой у меня план был, да и в больницу я попал. Лоб у меня был горяченький. Какие у меня анализы будут? Я сегодня сдал анализы из вены. И мазок взяли у меня. Посмотрим, что у меня будет. Да. Пока еще не подписан. Что, ребят, у меня коронавирус 45-го типа. Коронавирус 45-го типа. Анализы пришли, у меня коронавирус 45-го типа. Гемоглобин пониженный, 95%, завтра сдавать анализы вновь. Короче, это какая-то жесть. Вечером здесь я. Каша без перерыва. Я тебе верю, что коронавирус 45-го типа. Еще крем каша чуть пошла. Жесть, просто жесть. Короче, это какая-то жесть. Я болею очень сильно. Господи, это просто какая-то жесть. Это просто какая-то жесть. Меряю температуру. 37,5. Сейчас я буду пить парацетамол. Вот она таблетка. Короче, ребята, то же самое были процедуры. Я шел на КК. Короче, посмотрим, что у меня будет.
Сдала кровь повторно на анализ. Короче, это самое серьезное. Помимо того, что в декабре было. Короче, это какая-то жесть. 1,7 4. Короче, это какая-то жесть. Господи, как жизнь заколебался. Я уже не знаю, что делать, уже ничего снимать практически. Завтра я также в больницу, послезавтра в больницу, не знаю. Может мне 1 июня выпишут, вообще не знаю. Короче, жесть. Вот так вот. Сегодня 1 июня, мне не выписывают. Сказать, что еще легкие улетят, так сказать, и я буду до сих пор лечиться. Пятницу на осмотр. Короче, это какая-то жесть. Ребята, всем привет. 5 июня. Короче, я все это время лечился. Мне уколы отменили, капельницы тоже отменили. Прогревание, ингаляция, массаж. Я все это время ходил на массаж. Пятницу, видимо, последний день. Сегодня. Чувствую себя нормально. Подкашиваю только, ничего страшного, думаю. И что могу сказать? Видимо, меня понятия выписывают, врача сегодня не было. Ролик скоро выйдет, в общем-то. Я уже приступил к монтажу, поэтому ждите.